Пробег любителей ретро-байков по профессии это абсолютно разные люди. Это айтишники, врачи, парфюмеры, механики. Да кто угодно. Ну, поскольку это всемирный заезд идет ежегодно, насколько я знаю, в Австралии больше сейчас в Англии у них основания. Вот, собирают, да, пожертвования на психическое и ментальное, физическое здоровье мужчин. В конце года организаторы англичане отчитываются о том, на какие конкретно цели были потрачены средства. Это уже там порядка 30 миллионов долларов за последние годы и Одесса не посла задних. К сожалению, сейчас у нас потребности немножко другие, мы не можем активно донатить, но обратить внимание на данные, данные проблемы мы обязаны, мы должны, мы хотим, мы можем, мы делаем и будем делать.